Это война больше наша, даже война, чем ваша. Потому что этот это путинский и – Это наш исконный враг. Как у христиан принято, пусть правая рука не знает, что делает левая, когда творите вы добро. И мы тоже хотели бы, чтобы это сильно не, не было так прям разрекламировано. Мы приняли такое решение, чтобы хлопцы по смерти своей приносили добро. Добро людям. В РФ очень большой процент людей не согласных с этой так называемой военной операцией. Вітаю вас. Я спілкуюся із Олегом Бутусіним. Це доброволець війни, що тривала з 2014 року. Етнічний росіянин сьогодні, житель села Грабівка Калуського району. Він втратив двох синів: Романа та Леоніда. Олеже, давайте пригадаємо про хлопців, як вони зголосилися йти на цю війну. Яка їхня історія? Війна це була їхнє. жизнь они готовились к ней и военное дело изучали и, хочу сказать что они его знали досконально вот ну, так вышло что ж, на войне мы иногда погибают вот ну Господь нам сказал что и волос со вашей головы не упадет без без попущения все посчитано и ну, они были в АТО 9 месяцев до этого, и случай был такой, что э, осколок попал в дверь машины с Ромкой, и Рома остался живой. А один раз мина тоже разорвалась а недалеко от Ленчика, и тоже Леня совершенно не повредила. Так вышло, что его отвлекли, он задержался на несколько секунд, и, и в этот момент упала мина именно там, где она то есть они такие дерзкие поступки делали, ну, воевали дерзко, самоотверженно и храбро. Это любой, ну, их не сослуживец мог подтвердить. С хлопцами я был знакомый, то есть трешки больше рок. Они только пришли до нашего подраздела, и одразу мы с ними познакомились. Ось, мы жили с ними разом в одном блиндаже, в трех. І з того самого часу почали добре дружити. Хлопці були дуже веселі, ось, о, такі завжди допоможуть. Ось, добрі добрі дуже були хлопці. Буде їх дуже не вистачати, ось, таких друзів мало. Вони стояли в обороні з населеного пункту. Одного з ключових населених пунктів на нашому напрямку. Є противник загалом з величезними силами, з величезною перевагою в техніці, в живої сили, пішов у наступ з трьох напрямків. Ось хлопці билися до кінця, ось до самого кінця і загинули в бою. Ось вони разом-разом були там, ось і разом там загинули. В один час. Відбивали дуже хвороб. Ось вони підбили ворожу БМП. Ось, власноруч, обидва. Ось, тобто, ну а надалі їх оточили, там шансів вже не було. Вони справжні українці, справжні герої. Ось, це таких людей мало. Вони воювали на Чернігівщині і спочатку вони знали про їхню загибель, мали статус зниклих безвісти. Як дізналися? Що ну, вони, протягом... вони не загибли, вони, вони пали смертю храбах, вони живі у Бога. Це... Вот. Я дізнався, що не стало зв'язку з ними 9, 9 марта, 9 березня. Вот. Ну и стал уже. Я недалеко там находился. Я 10-го, 11-го я уже прибыл на место. Ну, туда с, ну, с подразделением с небольшим. Ну так, как вышло, так вышло. Пытались мы зайти в это село. До нас азовцы заходили туда дважды. Не нашли их. Потом я, я, мы заходили с подразделением. 7 человек нас было. Мы заходили в центр села, уже мы были в центре. Его, э, Гришин, Гриша, то есть это их брат, я с другом с Антоном. Они вообще уже были на этой же улице, на которой, как потом выяснилось, были хлопцы. Но у меня просто не хватило духу, может быть, не хватило смелости отдать последний приказ об атаке. Потому что ну, слишком много было солдат-противника, там было в сто раз больше, чем нас. Там было до 500 голов их. Было техники одной, только мы насчитали 47 штук. Вот. Ну и так вышло, что когда мы проходили речку, провалились под лед двое. Я еще один там, и нас судорогой свело ноги. И мы ну, не смогли двигаться. Но это действительно было так, я ножом тыкал, и ну, ноги не слушались, меня под руки несли. То бишь я был обузой для отряда, и еще один человек уже пришлось нам. Я знаю одно, что э, ну, ни Леня, ни Рома в этой ситуации бы не струсили бы, а пошли бы даже вдвоем пошли бы они на эту армаду. Это были такие парни. Так с вашей родины четверо в да, ну, до этого часа. Ну у нас так как бы и, и больше, больше бы воевало бы, подрастут хлопцы, это и понятно, что эта война больше наша даже война, чем ваша. Потому что этот это путинский необольшевизм – это наш исконный враг. Это те преступники, которые пришли к власти в 1917 году. Ну, то есть это их продолжители. Те, кто убил наших прадедов, кто, кто над нами издевался. Вот это те же самые э, э, сатанисты у власти. То есть мы понимаем, мы и детей так всегда воспитывали в этой ну, в таком духе. Я не скажу, что это дух ненависти. Это дух любви, любви к своей, к своей стране, к своей исторической родине. Вот. Ну, любовь ко Христу. Ибо нет больше любви, чем душу положить за другие своя. Вот, и они, они сделали свой выбор. Вы с 2014 года домогаетесь домагаетесь отримания украинского гражданства. Знаем, что и Подавали до суду на міграційну службу і неодноразово звертались до президента і обласна рада Ивана Франківська в 2021 виступила э, зі зверненням Як зараз ситуація ну, ну, как бы я беру паузу в этом деле потому что у нас главная задача- это победить в войне. Повертаючись до романа Леоніда, э, знаємо, що у них було багато мрій бажань. Хлопців, і зараз ви їх реалізовуєте, в тому числі завдяки тому, що держава виконує свої зобов'язання і виплачує так допомоги сім'ям у зв'язку з втратою героїв. На що ці гроші витрачаються? Ми знаємо, що вже є реалізований проєкт. Как у христиан принято, пусть правая рука не знает, что делает левая, когда творите вы добро. И мы тоже хотели бы, чтобы это сильно не, не было так прям разрекламировано. Вот. Но это наш христианский обовязок. Но тут много причин этому. Вот. И в память, ну и самое главное, что в память о хлопцах о моих. Ну, скажу я, что семья Бутусиных придбала аппарат для диагностики, Для одного з перинатальних закладів Калуша. І сьогодні цей прилад вже працює на, на допомогу пацієнтам. Ідея придбати апарат УЗД для однієї з жіночих консультацій міста Калуша належить Тетяні Бутусіні, мамі Романа та Леоніда Бутусіних. Чому саме так вирішили Тетяна? Потому что от здоровья мамы зависит будущее поколение наших украинцев, кто народится. Ну, не важно, украинцев или другой национальности. Важно женское здоровье и здоровье детей. Поэтому мы хотели сделать то, что потребно, что очень важно для нашей Калужской громады. То, что с чего не может себе позволить лекарня. И нужно было бы им к Но ну, И сказали, что нужен там, такой аппарат УЦД потому что у них старенький, определить болезнь на ранних стадиях он не может, и поэтому отречаем время, а, а люди здоровье и возможность вылечиться там, какие-то болезни более серьезные. Поэтому мы приняли такое решение, чтобы хлопцы по смерти своей приносили добро, добро людям. Это на эти кошты, которые выделили для хлопцев, мы на эти кошты и приобрали такой аппарат. А какие еще мечты, желания сыновей вы имеете нам реализовать? Да, у нас такое желание, Я думаю, что Господь даст, у нас все сбудется. У нас будет семейный детский дом. У нас есть возможность взять сейчас двоих деток. Так как у нас самих восемь несовершеннолетних, мы можем еще двоих взять детей маленьких. Анечке через певроку будет уже восемнадцать, значит, мы можем уже взять троих. Вот там, такое было желание Ромочки. Ну это мне уже э, как бы информация пришла после уже после смерти моих э, ребят. Потому что с матерью они с Таней разговаривали об этом. Хотели они оба жениться. Хотели думали, что вот э, ну получится Господь благословит. Девчонки у них такие хорошие, прекрасные. Вот и когда в Мариуполе случилась эта трагедия в драмтеатре и Рома с Леной они ну планировали. Ну, взять детей. Мы тоже с Тани вот хотим реализовать этот тоже проект. Как Господь благословит. Ну, чтобы ну, детей не оставлять там. Не, чтобы не было казенщины. Чтобы они жили в нормальной семье. Ну, воспитывались по-нормальному. Футбол бегали, играли с моими детьми там. Как-то, ну, росли вместе. В лес ходили там по ягоду. Ну, короче, чтобы как-то по... По сімейному все було по домашньому у них в житті, щоб вони не менше Это, горі. Ну, ну, такое горе его не передати э, словами. Хто столкнувся, тот розуміє. Хто не столкнувся, тот, тот он отдыхает, п'є, гуляє, музику слушает. В Росії по-різному ставляться до війни в Україні. Е Жива там є ваша родина, чи спілкуєтеся ви з нею? Що вони говорять? В РФ Очень большой процент людей не согласных с этой так называемой военной операцией. Ну, не, не то, что вот вам говорят, это статистика, там 88% поддерживает Путин. Это вранье, это, это элементарно все делается. Вот. И мы, много людей мне пишут, общаясь, как к вам вступить, чем нужно помочь. Там, и ну, чтобы вы знали, там, и говорю для всех украинцев, что э, поджигают склады там, не поклонники Навального. И не наши зарабичане украинские. А это наши соратники, националисты все это делают. То есть это те люди, которые идут, ну, в принципе, они идут на смерть.